У тебя воображение, летное мышление должно. Воображаешь ты. У тебя весь полет, он в голове, ты его просто выполняешь. Отрисовываешь. Нашел ориентир внизу. Вот. Пролетел, повернул. Вот, взял другую точку, ориентир. Пошел рисовать дальше. Понял? Я постараюсь, да. И держим нагрузочку, держим. А просто на пояснице, смотри, суть в чем. Вообще по всем правилам надо крыло на вытянутых руках поднимать. То есть работать как башенный кран. Если хочешь продернуть, да, ты можешь его в процессе подъема перенаполнить. И у тебя создается вектор подъема. Вот он идет у тебя, опора, и пошла туда. Ты отклоняешь корпус, угол меняется. И, соответственно, когда крыло падает, ты тоже регулируешь путем отклонения вперед, возвращения, да, вот с крылом. Раз и положил его, раз поднял, раз положил. Угол меняется. А он меняется от того, что у тебя натяжение идет от пояса. Давай сейчас разберем твои чувства, когда ты понял, повернулся к падающей консоли и пошел назад. Должен понять это и еще прочувствовать вот здесь на пояснице, как это припс, да? Вот. У тебя вот эта консоль начинает просто выходить в горизонт. Все. То есть, грубо говоря, ты просто шагами назад ее вытаскиваешь. Вот и все. А как только это все начинает выравниваться, ты не ждешь, пока оно в другой крен пойдет, а просто начинаешь разворачиваться из этого поворота. Развернулся, и у тебя ровно, не дожидаясь, когда он доходит. Вот, видишь, она работа корпуса. Поработай. Влево, влево. Работай, назад пошел. Работай, выживай. Назад идем, назад, нагружаем. Отлично. Пошли вправо, нагружаем, идем назад. Влево пошли, влево. Бежать, тяги больше, руки вверх, меняем курс, поплавнее, Саша. Добавляй тяги, Серег, добавляй тяги.